Всем привет, дорогие мои друзья. Ну что, возвращаемся обратно на Нижний Новгород со Стерлитамака. Пипец, что творится здесь, в Башкортостане, в Башкирии. Прям, блин, заметает дорогу зима, жесть. Дорога еще опасная, скользкая, бляха-муха. Дорожники не успевают чистить, посыпать. Капец, конечно. Едем как можем, с полей прям наметает. Погодка, конечно, да, озорует немножко. Жесть, конечно. К вечеру наметет, наверное, дороги опять закроют. Опять проехать невозможно будет. Капец. Двигаемся, потихонечку прорываемся, пробиваемся через дорогу. Друзья, как вам погодка? Я просто в шоке, блядь, с такой погоды. Жесть, конечно. Просто заметает по-страшному, блядь. Вот это погода в Башкирии, бляха. Пиздец. Легковушки сейчас вставали на обочине, марковались. Просто пипец, блядь. Чуть одного, блядь, не догнал нахер. Просто, блядь, я хуй возьму, как так работать можно. Пиздец заметает, блядь. Я хуей дорога. Вот это переметы, конечно. Вообще пипец, конечно. Я в шоке. Да, это называется хреново, блин, когда на обочинах деревья не посажены. Были бы деревья, попроще было бы. А тут, блин, ничего нет, блин. Стоят какие-то маленькие сосны, блин. Ничего не защищает. Были бы стояли бы нормальные леса, блядь. Было бы, конечно, побезопаснее. Главное, никакую машину не догнать. А то, бляха, хрен ничего не видать, ни хрена, блин. Едешь такой, едешь, какой-нибудь дурачок, блин, встанет на дороге. Что хочешь, ты и делай потом. Жизнь, конечно, ужасно. Ой, такой погоду еще не попадал я. Это капец. Как работать? Я в шоке. Обалдеть, конечно. Наконец-то мы прошли этот участок опасный. Вот тот момент, когда у тебя есть деревья посажены, никакого замета нет, не переметает снег, видимость хорошая. А сейчас, как только выйдем на открытый участок, и все, опять начнется опасное движение. Да, как бы ДТП не произошло в такие моменты, блин. Потому что очень опасно. Тюнинг сделал на Citroёне. Крылья, как бы не взлететь. Я охренею, блядь. Конечно, люди как только не извращаются от машины. Да.
однако. И такое бывает. Обалдеть. Сейчас с таким ветром можно и как раз полететь вверх. Ну что, дорогие мои зрители, дорогие мои друзья, ну что, добрался я до Елабуги. Сейчас на загрузку через регистрацию. Какую регистрацию? Через охрану. И до места загрузки. Время у нас 18:40. Загрузка у нас завтра утром. Поэтому шпарим до места загрузочки. Ну что, дорогие друзья, добрался я. Паркуемся. Все, дорогие мои друзья, у меня очередная фигня произошла на дороге. Дорожники, бляха-муха, сыпят всякое говно на дорогу. И мне, короче говоря, пробили фару. Вот такая вот фигня у меня. Расхреначили мне фару камнем. Короче говоря, фары кырдык. Не знаю, сейчас приеду в город, будем с начальником думать, что делать. Ну, фар в любом случае менять надо. О чем тут думать вообще? Но все же, короче говоря, подбитый у меня и вечка-то подбита. Одну фары здесь, считай, тоже весь в трещинах. Все подтекает, короче. Плюс то, что светит хорошо стекло, минус то, что лопаются и камни пролетают, разбиваются фары. Уже вот у меня повреждение. Поэтому, братцы, минус такой. Одно дело у пластиковых фар, удар прочный, а вот стекло, чуть камень пролетел, и все, здрасте. Готово. Тут у меня набило. Да. Воздух травит. Где-то сзади. Кран травит воздух. Там где-то травит воздух, короче. И вот, короче, такая вот неприятная херота у нас. Ой, да, братцы, такие дела. Не одно, так другое. Сзади ворот, как всегда, замело. Пипец полный.